Всем привет! Вы на канале Мотор 36. Поедем сейчас катнем на мотоциклетике. Не заводил еще холодный двигатель. Подкачаем сейчас бензол, поедем катнем. Вчера ливень поливал, а сегодня вот у нас тут солнечная погода. 17 июля сегодня. Как четко работают цилиндры. Вот так карбюратор отрегулированный. На говно Юпитере на 4-м. Кукурузное поле рядом здесь. Можно кукурузу будет собирать.
4-й Юпитер, он своеобразный мотоцикл такой. Двигатель его точнее. А так он мотоцикл как мотоцикл. Двигатель у него своеобразный. И работает он совсем по-другому. Не как остальные Иш Юпитер мотоцикл. Крутящий момент его смещен более к высоким оборотам, не как на остальных. Вся мощность двигателя на более больших оборотах чувствуется. Так он работает на холостых. В общем, это не 5-й Юпитер, не 3-й, а 4-й. И как вы слышите, пока никакая не погремуха, не звенит, не тарахтит. Работает четко. После замены конденсатора, но и не буду скрывать, катушки высоковольтной. Хотя на видео я это не показывал, но озвучиваю это. И поедем еще дальше, прокачусь, поеду. Четко 2 цилиндра работают, ничего не отказывает. Колбаса растет вот здесь вот. Так что у нас голодовки не будет. Колбасы будет море.